Новый хит от Китайской Народной Республики на моих руках. Прикольненькие перчатки, что вот именно характерно, резинка мягкая. Именно вот как на вот этих, что я показывал раньше, перчатках в своем видео, вот от фирмы Daloni, прослужили реально месяца 3. Смотрите, на левой перчатке вообще даже дырок нету. А на правой там есть дырки, на более рабочей там дырки есть. На левой даже дырок нету, резинка не слетела, вот эта резина мягкая, такая эластичная. На этих перчатках вот сейчас ощущаю ту же самую резину, вот такую вспененную какая-то резина, мягкая, эластичная. И помимо она еще, тут она только со стороны рабочей руки, здесь ее нету. Здесь закрыта рука, я короче вот весь день в них работаю, руки не парят. Как микро какие-то поры можно наблюдать. Я не знаю, видно либо нет. Какие-то как микропоры, мне кажется, даже есть. Рука не потеет, реально не жарко руке, вот как бы нету состояния сауны. Название, хотите, прочту вам название, смотрите. Значит, произносится как Суньхунчай Винь Сампей. Вот, это так, наверное, примерно и произносится. Короче, вот такие перчатки вот я увидел на базаре, купил. И я думаю, короче, что я буду... Все, друзья, заканчиваю это видео. Просто хотел показать вот данные новые приобретения, интересные рабочие рукавички.